Как один из старейших клубов Италии едва не погиб от ковида, оказался в долгах на без малого миллиард евро, но, несмотря на это, вновь в топе европейского футбола. Как Интеру удалось стать грандом вопреки? И кто является теневым творцом успеха миланской команды? Об этом наш новый выпуск ОФП Историй. Сегодня поговорим об одном из лучших клубов в истории футбола и об одной из сильнейших команд мира прямо сейчас – о миланском Интере. Единственной команде в Италии, не покидавшей высший дивизион со дня своего основания. И единственной командой из Италии, которой покорялся так называемый требл, он же золотой хэт-трик. Поговорим и постараемся определить корень текущего успеха Нерадзури, назвав имя главного, на наш взгляд, творца этого самого успеха. И нет, это не Лаутаро Мартинес, и не Ян Зоммер, и не Франческо Ачерби, и даже не Симоне Инзаги. Завариваем чай и усаживаемся поудобнее. Будет интересно. Сейчас трудно поверить, но всего лишь год назад перспективы сегодняшнего финалиста Лиги Чемпионов выглядели весьма и весьма туманно. Из-за долгов произошла смена владельцев клуба, и продолжительное время абсолютно неясными, размытыми оставались планы новых зарубежных боссов, в чьих руках оказался большой, но крайне убыточный клуб. В итальянской прессе предполагали, что новые владельцы постараются перепродать Интер, а другими словами, тупо избавиться от столь обременительного актива. Впрочем, параллельно с этими прогнозами, сами владельцы, пусть и очень осторожно и аккуратно, не делая громких обещаний, но все-таки говорили о большом уважении к страсти игроков, лояльности болельщиков и к великой истории клуба. А в ней, в истории, Интер с самых первых дней умел набивать шишки, то есть умел получать отрицательный опыт, умел допускать ошибки, расплачиваться за них, приобретая при этом ценные навыки, которые в дальнейшем оборачивал или обыгрывал в свою пользу. Причем на месте фразеологических шишек вполне могли оказываться и самые настоящие синяки. В 1909 году произошел известный всем, ну или известный многим, раскол двух миланских команд. Конфликт интересов двух лагерей, тогда еще одного клуба, случился из-за решения Итальянской Федерации отказаться от услуг футболистов иностранного, не итальянского происхождения. Милан принял новые условия Федерации и сообщил об этом на специальной встрече в ресторане «Л'Оролоджо» всем своим 45 легионерам. Встреча и так проходила в горячих эмоциональных спорах, а закончилась и вовсе грандиозной массовой дракой, в которой будущие отцы Интера оказались буквально разгромлены. Впоследствии в Италии ходила байка, согласно которой черно-синие цвета нового, отделившегося от черно-красного Милана, клуба были выбраны в честь синяков, полученных отцами Интера в той самой драке в ресторане. Из далекого прошлого перенесемся в относительно недавний 2016 год, когда контрольным пакетом акций Интера в размере камасутровых 69% завладел китайский ритейлер Sanning Group. Интер в ту пору переживал тяжелые времена и статусом гранта владел только лишь на бумаге, да в памяти тифозе. Денежный мешок из Китая, годовая выручка SG Group свыше 700 миллиардов юаней, должен был исправить такое положение дел. И в целом, забегая вперед, надо сказать, что исправил. В начале текущего десятилетия Интер снова стал чемпионом Италии, прервав серию длиной в 11 лет. Интер вернулся в элиту европейского футбола, но того эффекта, что сулил приход такого финансового гиганта, коим является Sanning Group, достичь не удалось. И виной тому стал вовсе не отсутствие опыта у самого молодого в истории Интера президента клуба, 26-летнего Стивена Джана, сына владельца Sanning Group Джана Дзиндуна. Причина в огромных убытках, которые китайская компания терпела из-за вспыхнувшего в Китае и распространившегося по всему миру коронавируса. Таким образом, в мае 2021 года вместо празднования долгожданного чемпионства клуб был вынужден фиксировать рекордные в истории финансовые потери. Речь о каких-либо покупках каких-либо звезд уже не велась. Речь велась о том, как выплачивать зарплаты действующим игрокам и сотрудникам Интера.
Интер к тому моменту уже накопил долгов на 600 миллионов евро, а Саннинг Групп пришлось продать 23% акций компании, чтобы удержаться на плаву в условиях пандемии. Той же зимой Стивен Джан был близок к продаже Интера и даже провел на сей счет переговоры с британской инвестиционной компанией BC Partners, но не удалось сойтись в цене. Джан просил €1 миллиард, а британцы предложили лишь 750 миллионов. В конечном счете история частично разрешилась не продажей, а займом в размере 292 миллионов евро на 3 года под 12% годовых. Кто дал эти деньги? Американцы, а именно калифорнийский фонд Oaktree. В случае невозврата денег 69% акций Интера переходили во владение американцев. Оставшиеся 31% акций принадлежал компании Lion Rock Capital из Гонконга. Поначалу в СМИ сообщали о намерениях американцев выкупить и эту долю, но впоследствии выяснилось, что акции Lion Rock через ряд посредников и так находятся у американского фонда в залоге. Таким образом, когда спустя 3 года китайцы не смогли погасить кредит, а с учетом процентов 292 миллиона превратились уже почти в 400, Интер перешел под полный 100% контроль Oaktree. При этом, как сообщал Bloomberg, у Интера оставались и другие долги, например, перед Inter Media and Communication SPA, структурой, отвечающей за реализацию клубных медиаправ. Там речь шла о задолженности в 415 миллионов евро. По этой причине Forbes настаивал на том, что Oaktree в ближайшее время постарается избавиться от приобретенного актива. Однако этого не произошло. Американцы не продали Интер. Вместо этого они первым же своим кадровым решением продемонстрировали глубокое понимание внутренней кухни клуба, где теневым шеф-поваром су-шефа Инзаги являлся Беппе Маротта, до их прихода занимавший в Интере пост генерального директора. Менее чем через месяц он был назначен президентом. Говорят, когда управляющий американским фондом Алехандро Кано озвучивал данное решение совета директоров на собрании в отеле Палаццо Параджи, собравшиеся аплодировали стоя. Все понимали, лучшего выбора, чем Маротта, для Интера просто не существует. Интер уже 9-й клуб в карьере Беппе Маротты. Он начинал с самого подвала итальянского футбола в родном Варезе, где в 22 года он уже был гендиром. И было это охренеть как давно, в 1978 году. После были Монца, Кома, Равенна, Венеция, Аталанта, Сампдория и Ювентус. Широкую известность Маротта получил именно в Юве, в том самом праймовом, у которого не было конкурентов в стране, а за ее пределами сильнее была разве что Барселона, обыгравшая старую сеньору в финале Лиги Чемпионов в 2015-м. Именно Маротту называли главным архитектором Ювентуса в период с 2010 по 2018 года. Однако сам Беппе считает, что как успешный футбольный менеджер он сформировался намного раньше, когда в период с 95 по 2000 он работал в скромной Венеции. Покойный ныне Маурицио Дзампарини, управлявший Венецией в то время, говорил, что нанимал футбольного менеджера, а получил настоящего дьявола рынка. Умение Маротты добиваться своего во что бы то ни стало шокировало Дзампарини. В 95-м Беппе приходил в стан середняка серии «Б» и за 2 года сумел подготовить команду к повышению в серию «А». На высшем уровне Венеция Маротты продержалась 2 года, а перед стартом сезона 99-го года Маротта выбил из Дзампарини рекордный на много лет вперед трансферный бюджет. Вот как об этом эпизоде вспоминал Дзампарини. Когда я увидел общую ведомость по тратам на новых игроков, я просто охренел. Я был в бешенстве. Но, должен признать, Маротта тогда сделал невозможное. Изначально никто из футболистов, которые пришли к нам в том сезоне, не хотели выступать за Венецию. Но что сделал Беппе? Убедил, надавил, переманил. Называйте это чудо как угодно. В то трансферное окно Венеция потратила около 7 миллионов евро. Большая часть ушли на покупки Брюно Нготи из Милана и Стефано Бетарини из Фиорентины. Последним тогда интересовался весь бомонд, причем не только итальянского футбола, но и испанского. Однако Маротта сумел сделать так, что все остались с носом, а Венеция с Бетарини. Я благодарен Венеции и лично мистеру Дзампарини. Я многому научился у Маурицио, например, жесткости и целеустремленности. Если я построю планы и запланирую что-то, то четко следую стратегии. Дзампарини помог мне укрепить стержень. Дальше я развивался самостоятельно. Так о своем венецианском прошлом вспоминал позднее сам Беппе.
Может сложиться впечатление, что главная фишка Маротты – это умение выкачивать бабки на трансферы и покупать за эти бабки приличных игроков. Но это не совсем так, это далеко не так. Беппе многократно указывал на то, что он давно понял, что для хороших покупок обязательно нужны выгодные продажи. И на его счету не один десяток таких продаж. Но только не в сегодняшнем Интере. Вы обратили внимание на смотрящий в сторону глаз Беппе? Похоже, он помогает ему видеть картину шире. Пришедшие на смену китайцам, американцы не выдали Маротте миллионы на покупку новых игроков. Но на этот раз Маротта их и не просил, несмотря даже на то, что Интер завершил 2024 год с прибылью в 10 миллионов евро впервые с 2018 года. Маротта понимал, что для больших свершений у Интера все необходимое уже имеется. Поэтому вместо выклянчивания больших денег, как тогда у Дзампарини, перед началом текущего сезона, Беппе на каждом углу рассказывал о необходимости сохранить тех лидеров, которые у Интера уже есть. В итоге, по прошествию года после смены владельцев можно констатировать, Интер почти никого не продал и почти никого не купил. Да, кто-то ушел, но ушел свободным агентом, как Джека. Да, кого-то взяли, но больше для обоймы, а не для стартового состава, как Зелинский. Но этого хватило для того, чтобы в статусе действовавшего чемпиона Италии добраться до очередного финала Лиги Чемпионов, сокрушив по дороге саму Барселону. Да, Скудетто в этом сезоне забрал необремененный Еврокубками Наполи. У Интера в Италии только серебро. Но кто об этом вспомнит, если на Радзуре удастся обыграть ПСЖ в самом главном матче сезона? А у меня на этом все. Ставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на наш YouTube-канал. А чтобы быть в курсе самого интересного из мира спорта, еще и на нашу телегу подпишитесь. С вами был Владимир Попов, вы смотрели ОФП Истории. Всем пока!